Imagine me there while you are here. I'm thinking of you, and distance is nothing. I'll go through the whole world to be with you. Imagine no light right here where we are. Imagine it's cold, but distance is. Nothing. I'm <laughs> not Поздравляю вас с уверенной победой. Ваши впечатления от игры, довольны, недовольны, есть над чем работать. А соперники, может, что-то скажете? Е естественно, есть над чем работать. Нет, нет таких же игр, после которых нет претензий как к команде, так и к тренеру. В принципе, настраивались на боевую игру. У нас несколько человек основного состава выпало видели, и вратаря не было основного. Ну, слава Богу, дали шанс молодому дарованию второму вратарю. Я думаю, он с задачей справился. Соперник неплохая команда, но может им чуть-чуть функционала не хватило где-то в концовке. Мы, в принципе, и задачу уже в первом тайме решили. А так... В общем, нормально. Следующий Катуримся. тур у вас игра с атаманами, я считаю, одна из ключевых. Да. То есть за, за борьбу, да. за Первое место. Ну, будем настраиваться, будем тренироваться, неделю будем готовиться, усиленно. Главное, чтобы все были в полной боевой готовности. Так что бой дадим однозначно. Но ну, атаманы, по моему мнению, должны были играть в первой. Не знаю, по каким причинам у них им не удалось выйти из группы, но объективно команда достойна играть. Ну, тем интереснее будет первая лига? Естественно, естественно, ладно, все, спасибо, спасибо за игру. Добрый день, Эдуард. Закончилась игра для вас не очень удачно? В чем причина? Какие проблемы случились? Состав вроде у вас был хороший. Соперник позволял играть, но опять не удалось победить. Сегодня не все основные игроки приехали на, на игру. Сегодня были бы 3-4 игроки в Ну, Все сказалось на игре. Не змогли так повноцінно замінити їх і зіграти так, як з ними. Но, ну нічого, треба треба перенастроїтися і все-таки вибиратися з цієї ями. Да, три рази програли підряд, але ну, нічого. В принципі, є куди рости і можемо грати краще. Хлопці, в принципі, всі технічні, непогано грають. Просто треба разом начати грати як команда. Ну, остался один тур до конца первого круга. Команда внизу идет. Не боитесь, что где-то может не хватить этого? Ну, как бы, в... В цей турнир, как бы, хай он будет подготовкой до майбутнього. Как бы не, не настолько важный результат для нас, если честно. Нам самое главное это награти команду там, на осень, на зиму. Это більш важно будет. Так что, в принципе, результат зараз не є на месте. Я понял. Спасибо. Удачи вам в следующих. Да,